Я пас овечек в поле у реки, село солнце, пели соловьи, поток воды задумчиво шумел, и где-то рыбачок уключенный скрипел. Не вестились березки на ветру, у старой елки ожил муравейник, и пень трухлявый, как глухой отшельник, в молчанье обронил свою труху. И, наклонившись над кустом черники, увидев пестрого, пушистого птенца, услышал я, что чаек-мамок крики мне говорят: «Не трогайте дитя». И я ушел пасти своих овечек на берега других любимых речек.